Днестеровские карьеры. Фу-фу. Нормалек. Отлично. Прошел. Ну и все, ну давай дальше. По красоте. Молодец. Ой. Блин. Не смог я тут преодолеть. Сейчас попытаемся затащить его. Так, спуск сначала. К сожалению, видеокамера не может передать углов и рельефа. Ничего, бывает. Потому что едешь сидя. Да, и уже надо брать разгон. Смотри аккуратней. Разгон! Красота! Ну смотри, почти зашел. Сейчас вытащим, не ссы. Давай! Все, отлично. Блять. Ху-ху. На карьере. Гаишник? Ну, потихоньку можно проехать. Я первый раз он так залетел в колесо заднее. Вообще пипец. Все, будем вытаскивать. Ой, блядь, страшно. Нормально. Нормально. Вот, ты заехал. Заехал, да. Вопросов нет. Самый кафе. Красавчик, вылез. Отлично. Стрёмно! Пошел. Блин, чуть-чуть камера. Глуши!